Всех приветствуем! Друзья, в настоящий средневековый город мы сегодня приехали, в город Луны. Вернее, сейчас он называется Лоуны, но есть целый ряд свидетельств тому, что первоначальное название этого города было именно Луна. Во-первых, слово «луна» присутствует в названии старого городского парка. Во-вторых, минеральный источник, который бьет в этом городе, называется Прамен Луна. И третье подтверждение, пожалуй, самое весомое, это то, что в символике города присутствует луна. Итак, мы с вами приехали в город Луны. Старый центр окружает крепостная стена, и очень приятно прогуляться вдоль ее бастионов и ворот. Эти стены начали возводить со второй половины 15 века. В одном из литературных источников, а именно у Кветы Маришевой, прямо сошлюсь на нее, я прочла интересную легенду о возникновении города Лоуны. Якобы у брода через живописную реку Огрже была небольшая, но богатая деревушка. Там часто останавливались купцы с товаром, потому что деревушка лежала на торговом пути. Так вот, однажды в окрестностях деревушки объявились два брата-разбойника. Звали их Собиш и Власак. Недолго думая, братцы со своей бандой однажды ночью напали на деревушку. Разграбили все, что могли. Мужчин жители деревни связали и утопили в реке, а саму деревню спалили дотла. Однако паре местных жителей все-таки посчастливилось в результате этого жесточайшего нападения уцелеть, и они взяли, да и отправились прямо в Прагу, на Вышеград, жаловаться правившему тогда князю по имени Воин. Мол, что это творится в нашем княжестве, дорогой правитель? Князь страшно рассердился и пообещал разбойников разыскать и повесить. Те испугались княжеского гнева, прибежали, повинились и пообещали князю, что построят над рекой Огрже новое поселение, больше и богаче прежнего, которое обнесут крепостной стеной и назовут Луна. Вот так якобы и сделали. Не знаю, правда это или нет, но первые упоминания о поселении Луна в этих местах относятся к XII веку. А в 60-х годах XIII века, по одной из версий, чешский король Přemysl Otakar II повелел построить в непосредственной близости к этому поселению королевский город Лоуны. Кстати, местные жители называют Лоуны южными воротами чешского Среднегорья или жемчужиной реки Огрже. Žatecká brána. My s vámi vejdeme v starý город через знаменитые Žatecké ворота. Жатецкие ворота являются частью Лоунской крепости. Они были построены в 1500 году, если судить по надписи на их фасаде. Это такая своего рода граница между двумя мирами. Современным городом, где течет привычная жизнь, и старыми средневековыми Лоунами, где от каждого камня веет захватывающей историей и богатой культурой. На щитке хорошо видна буква W. Эту букву поместили над входом в город в честь правившего во время строительства крепости короля Владислава II Ягеллонского. Вы меня спросите, почему же тогда не буква В находится на воротах, а именно W? Отвечаю, потому что король был по происхождению поляк, и его имя в польском варианте написания начиналось с буквы W. Так, мы сейчас идем вдоль реки Огрже. Вот там она находится за мной, такие кусты, в принципе, за которыми почти ничего не видно. А по другую сторону находится вот эта вот крепостная стена, которая вокруг Лоун. Цель наша – это центр города, так называемая Мировая Намнести, то есть площадь Мира, которая является центральной в Лоунах. Кстати говоря,
я хотела заметить, что сегодня наш пан-камераман разговорился просто как настоящий ведущий, чему я несказанно рада. И надо сказать, это у него отлично получается. Да, говорим по-русски. Давай камеру. Это главная площадь города Лоуны, площадь мира. Давайте посмотрим, что здесь есть интересного. В центре площади стоит памятник знаменитому чешскому реформатору Яну Гусу. Надо сказать, что во время гуситских войн город Лоуны примкнул к последователям Яна Гуса, поэтому памятник знаменитому реформатору имеет здесь особый смысл. Открытие данного монумента, кстати, первоначально планировалось на 1915 год и было приурочено к 500-летию его гибели. Но торжественному мероприятию помешала Первая мировая война, поэтому памятник открыли позднее, уже в 1925 году. Автор памятника Йозеф Квасничка, а на постаменте приведена часть письма Яна Гуса к жителям Лоун в 1410 году. Это чумная колонна. Здесь написано по-латински. Матерь Божья храни свой город Лоуны. Не стоит, конечно, обольщаться, что пан-камераман вдруг начал свободно читать на латыни. Но, тем не менее, переводится эта фраза с латинского именно так. Кстати, данная марианская колонна является самой старой сохранившейся достопримечательностью в стиле барокко в городе Лоуны. Ее поставили здесь в 1673 году, а в 1829 году позолотили. Это старая ратуша. Сейчас здесь находится библиотека. Так мы наконец нашли местечко поукромнее, хотя в центре города это не так легко. Мы сейчас стоим возле здания старой ратуши города Лоуны. Надо сказать, что это здание было практически полностью реконструировано. Но самое интересное вы можете видеть вон там, наверху, надо мной. Это герб города Лоуны, и на табличке отчетливо виднеется полумесяц. Такой вот факт присутствия Луны в символике города. А вот это уже здание новой, нынешней ратуши. Кстати, в начале 19 века на этом месте стоял дом под названием «У трех лип». И в нем даже однажды, в августе 1813 года, останавливался император Франтишек I. А также в этом доме переночевал и знаменитый князь Меттерних в разгар своего головокружительного романа с княгиней Саганской. В 1869 году этот дом купили городские власти и переселили туда ратушу из старого помещения. Ну а немножко позднее и этот дом тоже снесли, хотя городская общественность очень сильно возмущалась по поводу сноса дома у трех лип. Но, тем не менее, на месте данного здания ориентировочно в 1884-85 годах поставили новое здание, новые ратуши, которые вы можете лицезреть и сегодня. На площади мира есть несколько интересных исторических зданий. Этот дом называется Далиборка. Он самый ценный на площади. А архитектурная ценность дома в том, что там сохранился деревянный зал из еловых бревен, срубленных еще в 1515 году, и глубокие подвалы с уникальными готическими порталами-арками. Более 60 лет в этом здании располагался Государственный областной архив. Но пару лет назад дом Далиборка закрылся на длительную реконструкцию, а Государственный архив переехал. Что будет в реставрированном здании, пока не знаю.
Но главное, что за дом продолжается судебная тяжба между городскими властями и наследницей бывших собственников. Ох уж эта реституция! Вот это вот дом рыцарей Соколов из Мор. Ну, если адаптировать к русскому языку, то это дом рыцарей Соколовых из Мор. Сейчас здесь находится областной музей. Вообще, этот дом является постройкой второй половины 15 века, а для знатоков особый интерес представляет эркер в стиле поздней готики и герб этих самых рыцарей Соколовых из Мор. Это главный храм города Лоуны, костел Святого Николая, по-чешски Микулаша. Там очень много интересного. Обо всех интересностях расскажем. Вообще, первый костел на этом месте построили еще в XIII веке, но он, к сожалению, был разрушен страшным пожаром 1517 года. То здание костела Святого Николая, которое вы видите сейчас, построено в 1538 году в готическом стиле под руководством королевского архитектора Бенедикта Рейта, знаменитого, кстати, своим участием в проектировании Пражского града. Надо сказать, что сконструированная им 60-метровая башня Лоунского храма по сей день горделиво возвышается над остальными историческими постройками города. На колокольню, кстати, можно подняться. Одним из самых интересных элементов этой церкви является орган. Он был построен в 1673 году и считается одним из лучших в Чехии. Лоунский орган имеет 3500 труб и может создавать потрясающую музыку. Еще в храме есть уникальная купель для крещения, сохранившаяся с 1518 года. Резной алтарь самый высокий в Европе – 17 метров. Начала XVIII века. Множество изумительных фресок и росписей. Кроме того, здесь похоронен и сам архитектор костела Бенедикт Рейт. Вообще, это один из самых красивых и значимых храмов в регионе. Раньше здесь варили вкусное пиво, а теперь это галерея Бенедикта Рейта. Да-да, галерея имени того самого Рейта, который был архитектором костела Святого Николая. В настоящее время в данном реконструированном здании, кстати, бывшей пивоварни, выставляется современное чешское искусство. А что касается пива, то не забывайте, что почвы в этом регионе Чехии очень благоприятны для выращивания хмеля. Здесь даже имеется свой фирменный сорт хмеля, именуемый Жатецкий красный. И именно этот сорт хмеля придает чешскому пиву столь неповторимый, характерный вкус. Поэтому совершенно неудивительно, что в центре города некогда процветала пивоварня, вокруг которой, очевидно, вечерами кипела средневековая общественная и культурная жизнь. Но для тех, кто предпочитает пиву здоровый образ жизни, в городе Лоуны имеется свой собственный источник лечебной минеральной воды. И сейчас мы вас туда к нему проведем и все покажем. Источник называется Прамен Луна, что, в общем-то, неудивительно, учитывая общую тенденцию здесь в названиях. Но вот состав воды в нем действительно уникальный. Сравниться по составу с этой водичкой могут только грузинская боржоми и французская виши. Минералка очень сильно насыщена газом, тепленькая, поднимается наверх из скважины глубиной аж 1100-1200 метров.
За минуту из источника вытекает 15 литров сплошного эликсира, весьма полезного, кстати, для лечения заболеваний желудочно-кишечного тракта. Tak здесь, milí друзья, pramen Luna. Jak Karlovy Vary. Já doufám, že to je pitný. Знакомство с архитектурным сооружением рекордсменом ожидает нас впереди. Это инундачный мост через реку Огрже. Вы знаете, что такое инундачный? Это приличное слово, не нужно беспокоиться. Это мост, построенный в местах частых наводнений. То есть, когда наводнения нет, то такой мост проходит практически над сушей. Но зато, когда вода разливается, то цены этому мосту просто нет. Так вот, смотреть на такой старинный мост в Лоунах мы сейчас и едем. Это самый длинный мост на период наводнений. По одним данным, его длина 272 метра, по другим 275 метров. Построен он был в 1814-1816 годах для поддержания непрерывного сообщения между Прагой и Лейпцигом. Дело в том, что поля и луга в пойме реки Окрже частенько подвергались наводнениям. Это и сподвигло горожан еще в XVI веке построить здесь каменный мост. Тот старый мост имел всего 6 опор. Нынешний же мост, который с XIX века, имеет уже 40 опор. Над каждой опорой есть каменный желоб для отвода воды с проезжей части. Приблизительная высота моста 6 метров. Он является знаменитой достопримечательностью, но, к сожалению, сейчас находится в плохом техническом состоянии. Вода все же затекает, и песчаник, из которого сделан мост, разрушается. Поэтому на ближайшее время намечена реконструкция данного моста, самого длинного из подобных ему мостов в Чешской Республике. Это самый старый кукольный театр в Чехии. Это он. Уточню, это самый старый из каменных театров Чешской Республики. Год постройки 1920. Традиции кукольного искусства здесь берут корни с 1903 года. А также данный театр славится куклами своего собственного изготовления. Мы приехали в выставочный центр Лоуны. Самая знаменитая выставка здесь проходит в апреле. Она называется «Дом и сад». Но еще здесь, кроме этого, проходит выставка «Автосалон» и «Человек в природе». Так вот, сейчас мы как раз-таки попали на один из таких праздников жизни. Это автосалон Лоуны 2023.
Идем снимать, зовем вас с собой. Здесь такая выставка новых машин. Здесь можно закупить трактор. Какая это машина? Piaggio. Здесь и старые машины. Пожарная охрана. Птички здесь. История выставочного центра ведет отсчет с 1931 года. Именно тогда здесь прошла первая выставка, которую, кстати, посетил и тогдашний президент Чехословакии Томаш Гарик Масарик. Выставка находится в рекреационной зоне на северо-западной окраине города Лоуны. Территория парка, занятая выставочным центром, имеет площадь более 4500 квадратных метров. Имеются 4 павильона, ресторан, амфитеатр, бейсбольное поле и прочие радости жизни. Ледяное освежение. В общем, подводя итог, можно добавить, что мы сегодня побывали в городе-чемпионе, ибо Лоуны – это город, в котором бьет самый глубокий минеральный источник в Чешской Республике, город, в котором находится самый старый чешский каменный кукольный театр, город, в котором стоит самый длинный в Чехии мост на период наводнений. Кроме того, это самое сухое место в Чешской Республике. Здесь выпадает минимальное количество осадков. А также именно в Лоунах впервые была претворена в жизнь теория Яна Коттера о строительстве городов-садов на европейском континенте. И, наконец, еще во времена гуситских войн неизвестно откуда вдруг появилось предсказание, что город Лоуны станет одним из 5 чешских городов, которые уцелеют во время конца света. Представляете? Так что мы остаемся здесь на выставке. Вам же можем сказать, увидимся на канале «Галопом по Европам» и позволить себе заслуженный обед. Всем счастливо! У меня вкусная еда, картофель с мясом. Я думаю, уже вкусное. Надеемся, что наша очередная видеоэкскурсия вам понравилась. До новых встреч!